Грейс МакДаниэлс родилась в 1888 году в американском штате Айова на ферме в семье обычных рабочих. В раннем детстве будущая женщина с лицом мула ничем не отличалась от своих сверстников, разве что говорить начало чуть позже. Единственным недостатком было родимое пятно на лице, которое медленно увеличивалось. Оказалось, что девочка страдала врожденным сосудистым заболеванием, синдромом Штурги-Вебера. Главным симптомом недуга являются доброкачественные образования на лице, невусы и пигментные пятна от бордового до темно-фиолетового цвета. Также болезнь зачастую сопровождается снижением интеллекта, однако на Грейс это не распространилось, ее умственные способности ни у кого не вызывали сомнений. Несмотря на уродство, внутренний мир девушки был прекрасен. Грейс была добра и отзывчива, все ее окружение отзывалось о ней только хорошими словами. С течением времени опухоль вокруг ее рта разрослась настолько, что женщина уже не могла разговаривать. Грейс осознавала, что с таким обезображенным лицом она вряд ли найдет свое место в обычном мире, поэтому в 1935 году она приняла участие в шуточном конкурсе, где выбирали самую некрасивую женщину. Грейс обошла всех своих конкуренток и завоевала этот незавидный титул. На конкурсе ее заметил директор одного фрик-шоу и пригласил к себе работать артисткой в цирке уродов. Женщина приняла приглашение. Женщина с лошадиным лицом сразу завоевала популярность среди остальных актеров цирка, хотя выступления давались ей тяжело с моральной точки зрения из-за прозвища «самая уродливая женщина в мире». У Грейс была огромная по тем временам зарплата $175 в неделю. Гонорар она тратила в основном на наряды, компенсируя недостатки лица красивыми платьями. Известно, что у Грейс было много поклонников, однако счастья в личной жизни она так и не добилась. Однажды ею воспользовался один из работников цирка, пообещав наивной женщине жениться на ней в будущем. Но как только она забеременела, мужчина исчез. Грейс родила сына Элмера. Мальчик был нормальным, здоровым и красивым. Он все время находился рядом с матерью, а когда вырос, вел ее дела. Безграничная материнская любовь и доступ к большим деньгам сыграли с Элмером злую шутку. Парень начал много пить и употреблять наркотики. Грейс скончалась в 1958 году в возрасте 70 лет. Ее единственный сын умер через несколько лет вслед за матерью. Последние годы он просуществовал в нужде и одиночестве. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, где найдете еще много интересного.